Четыре времени года в природе нашей бывает. Зима, весна, лето, осень. Наверное, каждый знает. И каждое время года по-своему очень прекрасно. Погоды плохой не бывает. Давно уже это ясно. Зима – королева ночи. Морозы, снегов и вьюги. Хоть правит она сурово, с весною они подруги. Весна, как невеста, прекрасна, свежа и вся в первоцветах. Она пробуждает природу от сна, а за нею лето. Лето – короткие ночи, жара, разнотравье, букеты. Оно нас зовет на отдых, ему наши все приветы. Потом наступает осень с дождем, листопадом, прохладой. Но осень мы тоже любим, и ей, несомненно, рады. Проходят они ежегодно, сменяясь один другим. И будет такое все время, хотим мы или не хотим.